Всем привет! Это снова я, Захар. Вот изделие камин Модерн. Вот по чертежу самого заказчика. Он дизайнер составил тут, как ему захотелось. Это размеры, все было соблюдено, пока дом в состоянии строительства. Все вот так вот. Дымоход выходит у нас в бок. Топочка с дверцей. Здесь вот так вот. Такое решение было принято. Задвижка открыта. Отражатель. Вот здесь я нарезал. Поддувало сделал, грубо говоря, чтобы забор воздуха был. Ну, дверца висит как положено, все отлично. Жаростойкое стекло японское. Вот так вот. Будет подниматься пол и будет над полом висеть вот такая вещь. Вот так вот. Под доделку тервентином, а может быть еще каким керамогранитом. Вот наверху здесь они хотят поставить большой телевизор, плазму. Вот такое решение. Впервые полностью я сделал от нуля до дыма по желанию заказчика. Сам я ничего своего не вносил. Размеры, ширина, расстояние. Это дровничек. Это еще что-то. Все согласовано, каждый подъем, все согласовано с заказчиком. Вот такое есть решение.